Thank you for all being here today for this Champagne Day at Vinoterra. It's a real pleasure for me to be in Moscow and also to share the passion and our little knowledge of Champagne with you. Снова из дома Брюно Паяр всех приветствует здесь, и он очень рад быть на этом дне шампани и поделиться с вами теми знаниями, которыми он обладает сам. So I will talk about obviously our champagne that you will taste, the style of the house Bruno Paillaert, and a little bit more in details about the dosage and our vision of this key element in the creation of a champagne. Мы обсудим сегодня, конечно же, и то, как Брюно Паяр делает вино, специфику стиля, но и, безусловно, особое внимание заострим на том, как для создания того или иного стиля шампанского используется дозаж. First of all, just a few words about Maison Bruno Paillaert. Maison Bruno Paillaert is a family house, an independent house, which is very important for us and in the context of Champagne, because Champagne is a very complex, big region with different types of producers, and the fact that we are fully independent makes us also very free in the decisions that we make every day for our champagnes. И прежде всего нужно отметить, что дом Брюно Паяр – это дом семейный и дом независимый. Это особенно важно в контексте Шампани как большого региона, где существуют совершенно разные типы и виды производителей. Для Брюно Паяр независимость чрезвычайно важна, потому что эта независимость дает им свободу в принятии решений. So, Bruno Paillaert started 37 years ago, and now we are reaching the second generation with Alice taking over. Creating a champagne is a matter of many small decisions. As Gabriel from Boiselle explained, you have a diversity of sub-regions, micro-terroirs in Champagne, and the tradition of Champagne is to create your own assemblage, your own design formula or recipe, if we were in a kitchen, to express the style of the house and the style of the wine that you are going to propose to your customer. Ну и Брюно Паяр, Шампань Брюно Паяр – это относительно недавний проект, 37 лет он насчитывает, и вот недавно Алис Паяр, второе поколение, заступила уже наравне с отцом, собственно, Брюно, полноценную работу на винодельне, и, как уже говорил до этого Габриэль из шампанского дома Boiselle, Шампань – это очень такой, производство шампани очень сложный комплексный процесс, который заставляет производителя на каждом этапе принимать множество решений, из которых потом складывается не только определенный результат, но и выкристаллизовывается определенная формула, по которой винодел работает. The idea of Bruno Paillaert when he started his house and his maison was to create a champagne which would be very expressive of the tradition and the geographical context of Champagne, which means expressing the northern aspect, northern climate of Champagne. We're the northernest wine region in France, and the chalky subsoil, the chalky terroir that we find in the center of Champagne that you've seen when talking about Côte des Blancs. Когда Брюно Паяр начинал производство своего шампанского,
Прежде всего, он имел в голове два важнейших аспекта. Это необходимость выразить в вине, прежде всего, прохладный северный климат. И второе, это дать вину печать уникальных меловых почв, которые присутствуют в шампане, чтобы они отразились также в его шампанском. So in order to create a champagne which would be very pure, very elegant, very mineral, dosage is an important step, is an important aspect. И для того, чтобы создать элегантное, утонченное шампанского, дозаж – это очень немаловажный элемент. And since the beginning, Bruno Paillard has always used low dosage. What is dosage? First of all, dosage is the amount of sugar that you add to the wine when filling up the bottle after dégorgement. Ну и начнем с того вообще, что такое дозаж. Да? Дозаж – это та порция вина, которой восполняется объем бутылки, потерянный при дегоржаже. It's a key element because it will determine the sweetness of the champagne. So it will determine the category of champagne and also the style, obviously. And it's important because it is a useful element in the evolution of champagne. It's a little bit like salt in a plate at a restaurant. You need some salt to enhance the flavors of your dish. The same for champagne. But too much sometimes is a matter of taste. Sugar. И, собственно, как вот этот самый дозаж, да, он оказывает большое влияние на то, каким будет шампанское в итоге, определяя уровень его сладости, определяя даже его категории. Вино говорит, что в принципе дозаж это как соль на кухне. Она нужна, чтобы скрыть ароматы и вкусы продукта. И, ну, если говорить еще непосредственно про дом Брюно Паяр, то, что я говорил раньше, Брюно Паяр очень аккуратен с дозажем и всегда производит шампанский с низким дозажем. You have to always remember that sugar is a natural preservative, so it helps the wine, conserve the wine, maintain the wine alive over the years. Не надо забывать о том, что сахар в шампанском и вообще в вине это, помимо всего прочего, некий такой консервант, который придает вину стабильность и способность храниться. Which is why in the past, one of the reasons why in the past you had a lot of sugar, a lot of dosage in champagne, because it was the only way to make sure that the wine would last for months or years and not turn bad. At the time, it was our ancestor could not control as well the stability and the overall balance of the wine. Ну и именно по этой причине в предыдущие века шампанское было очень сладким, в нем был очень высокий уровень дозажа, потому что это был путь получить более стабильное вино, которое могло бы переносить транспортировку и хранение, которые, как и само вино, тогда не были особенно стабильными. So today, naturally, the dosage is going down. It was always the case for us. Ну и, в общем-то, развитие последних лет – это снижение уровня дозажа в шампанском, и это, в общем, для дома Брюно Паяр было таким очевидным развитием. When Bruno Paillaert started in the beginning of the 1980s, he was already using twice as
twice less sugar, twice less dosage as the regular brut cuvée. Ну и с самого начала, с начала 80-х годов, в шампанском Брюно Паяр дозаж был как минимум в 2 раза меньше, чем в среднем в стандартном брюте в шампанском. But why is that? It is because since the beginning, all the other small decisions ahead have been made so that we would not need to use a lot of dosage to balance the natural acidity of our wine. Ну и такая возможность, она была у Брюно Паяра, потому что он заранее принимал множество решений, программируя свое будущее вино таким образом, чтобы натуральная кислотность вина интегрировалась в него без применения вот этого высокого уровня дозажа. So just to summarize a little bit, all the other elements that you have is obviously the selection of grapes that you can get either when you buy the grapes, as all houses do, or if you produce grapes when you're a grower. And Brüno Paillaert, we are both, because we started as a pure négociant, buying 100% of the grapes, and now we only buy 30%. We own 70% of the grapes that we use. This maturity and quality of the grapes is one aspect. И первый немаловажный аспект – это, собственно говоря, спелость самого винограда, которую либо вы, в общем-то, определяете, да, выбираете виноград, когда вы его покупаете, как делают негацианты, либо вы определенным образом работаете на виноградниках, чтобы получить определенные специфические кондиции спелости винограда. И если говорить про Брюно Паяр, то как он един в 2 лицах, потому что 70% сегодня, раньше было 100% покупного винограда в самом начале, сегодня 70% винограда выращивается дома самостоятельно и 30% покупается у винограда на долгосрочном контракте. Then you have the work in the cellar when the grapes arrive after the harvest. And here you have also a few decisions. We decide, for example, to use only the first press juices, only the purest, the healthiest juice of the grapes. Then you can decide on fermenting the grapes in stainless steel tanks and or oak barrels. We do a little bit of both. Ну и с момента, когда виноград собран, у вас тоже продолжается череда решений, которые будут определять будущее вино. Первый момент – это использование только первого пресса и самого чистого, самого, так сказать, сбалансированного сока. И, соответственно, второй момент – это выбор емкости для ферментации, либо стальной танк, либо дубовые бочки. В случае с Паяром используется и то, и другое. Then, of course, a very precise blending, assemblage. So we taste over 120, 130 different wines, which we have made in our cellar. And we blend only the ones that we want for our quality, for our cuvée. Which means at the end we keep only 50%. И дальше следующий процесс – это, безусловно, ассамбляж, в котором участвуют на первой стадии в дегустации порядка 130-140 лотов вина, и из них выбираются для того, чтобы попасть в определенное шампанское, только те лоты, которые для него подходят, и это примерно 50%. And of course, there is the amount and quality of the reserve wines that you add to your blend. And I think the person just before me talked about reserve wines, and our reserve wines are kept in a perpetual reserve since '85, so it's quite high quality of reserve wines, and it represents always a minimum of 30% of the blend.
Да, и следующая опция, которая применяется для создания стиля будущего шампанского, это так называемые резервные вина, о которых уже здесь было все очень подробно рассказано. В случае с Брюно Паяр это, так сказать, вот этот перпетуум резерв, который восполняется, он был заложен в 1985 году и с тех пор возобновляется с каждым новым выдающимся винтажом. И он составляет не меньше 30% бленда. And the other, one of the last sets, is the aging on the lees, which in our case lasts 2-3 times, 2 to 4 times more than the minimum required. It means long aging on the lees so that we can get a wine, a champagne, which is gonna have more complexity, more dimension, and more roundness. Ну и следующий момент это выдержка, собственно, вина на осадке. В случае с Брюно Паяр сроки выдержки даже самого класса вина на осадке превышают в 3-4 раза необходимый минимум по закону, по правилам. And all these details enable us to not have to apply a high dosage. At the end, with all these very strict details and small details, we are able to propose a wine that is very well balanced, pure, precise, elegant in the way that we want to offer it, without adding a lot of sugar in the liqueur d'expédition. И в случае с Брюно Паяр вот все эти решения, которые происходят на протяжении вот всего цикла создания вина, начиная с сезона на винограднике и до момента, собственно говоря, создания ассамбляжа и даже далее до выдержки, они нацелены на то, чтобы использовать дозаж по минимуму и при этом добиться абсолютно сбалансированного вина, где все компоненты интегрированы. So you tasted the première cuvée extra brut, which is our main wine, and the second champagne that you're going to taste for us is a new champagne that we created and that we launched last year, which is called Dosage Zero. It's another step lower in the dosage, which means in the second wine, in the one that you're going to taste, there is absolutely no sugar. Первое вино, которое с вами пробовали от Брюно Паяр, это кюве Экстра Брют, и это такое флагманское вино хозяйства, а второе вино это шампань Dosage Zero, которое является, в общем-то, новым продуктом и появилось всего лишь в прошлом году. And Dosage Zero, or Brut Nature, is a category that is quite trendy in the world of sommelier and wine geeks in the moment. It's interesting to realize that we arrive on the market with a Dosage Zero a little bit later than the other, strangely. Да, и Dosage Zero это шампанское, которое сейчас находится, в общем, в серьезном тренде в мире, им очень увлекаются и сомелье, и, так сказать, любители вина, да, винные кики. И с одной стороны, может быть, для кого-то удивительно, что Брюно Паяр пришел к созданию такого вина достаточно поздно. And the reason is simple, is that we would not make a Dosage Zero just for the trend, just to be in the trend, just to follow the trend. We would always try to make a Dosage Zero which would have the same elegance, balance as an extra brut or a brut if you make a brut. И ответ на вопрос, почему же так поздно пришли к этому стилю шампанского Брюно Паяр, заключается в том, что Брюно Паяр не делает
какое-либо вино, потому что на него есть тренд. И задачи, которые решали виноделы в создании этого вина, ничем не отличались от других, добиться максимального баланса и максимальной выразительности этого вина. Yeah. A lot of producers who decide to make brut zéro dosage, brut nature, usually take a simple recipe. You take your classic assemblage of brut or extra brut, and you let it age a little longer in the cellar. You give it a little more time to round up the ages. But still, Bruno Payard tried it 30 years ago. He was Ну и обычно производители, которые вот ориентируясь на тренды, делают брют натюр или дозаж зеро, они поступают очень просто. Они оставляют свое стандартное вино, экстра брют или брют на осадке дольше, чтобы выдержка от насадки скруглила острые грани этого вина. И в дальнейшем выпускают, собственно говоря, это вино как брют натюр, но Брюно Паяр попробовал этот метод уже 30 лет назад. Yeah, he tried, but at the time he realized that the wine was not perfectly balanced to his taste, to his level of quality, and he decided to stop and focus on extra brut and adjust the very high acidity that we have in Champagne in general, and in particular in our choky terroirs, with a little bit of sugar, doing extra brut. A lot of zero dosage, even today, which are very trendy, have high acidity, or very sharp, but sometimes lack a little bit of length, of delicatesse, of elegance, and that's what we didn't want. So we took the time. И, собственно, попробовав 30 лет назад впервые сделать свой брют натюр, Брюно Паяр оказался не очень доволен результатом, что в принципе было совершенно ожидаемо, потому что в Шампане холодный климат, известковые почвы, и все это дает высокую кислотность в винах, поэтому он, будучи не совсем довольным результатами, сконцентрировался на производстве вин категории экстра брют. Ну и те брют натюр и дозаж зеро, которые мы встречаем на рынке, вин, конечно, очень интересно, они с характером, они очень такие энергичные, но иногда этим винам за счет поступающей такой острой высокой кислотности им не хватает изящества. So for our zero dosage, we waited until we could find the perfect recipe, which is completely different from our extra brut assemblage, which starts with first selecting grapes coming from vineyards, which would be adapted to a zero dosage. In that case, a majority of Pinot Meunier grapes coming from the north of the Montagne de Reims and the beginning of the Marne Valley. Долгие годы, исследуя различные лоты винограда, Брюно Паяр подбирал именно такие источники винограда, такие виноградники, которые могут дать в будущем ассамбляже более интегрированную кислотность. И в результате этот рецепт очень сильно отличался от их стандартного экстра брюта. В нем появился Pinot Meunier, который виноградники, которые дают этот виноград. В случае с Брюно Паяр они находятся в северной части Монтань-де-Реймс. And it's Pinot Meunier from our vineyards. Because at the time, 30 years ago, we had 0 vineyards. Now we have our vineyards, we can control the way we work in the vineyard, the maturity at the harvest. Что очень важно, что все эти виноградники Pinot Meunier, они находятся в собственности Брюно Паяр, и вся работа на них строится таким образом, чтобы получить виноград для дозаж зеро. So it is Pinot Meunier, which has more fruitiness than Pinot Noir and Chardonnay,
more roundness, but Pinot Meunier, which grow on chalky soil, which is still gonna have the mineral elegance from the chalk. И, как, в общем-то, мы все знаем, Пино Менье – это сорт винограда, который более фруктовый и более округлый, чем Пино Нуар и Шардоне, но он растет на тех же самых известковых почвах, поэтому он также не лишен вот этой минеральной известковой такой свежести. The other aspect in the recipe is a very high level of reserve wines. We have in the blend over 50% of reserve wines, which are kept in a perpetual method, and for a lot of them in barrels instead of stainless steel tanks, and for some of them reserve wines which have already been bottled, had some time underneath in bottle with a little bit of degradation of the yeast, autolysis, and then disgorged and put back in the reserve. It's a very special type of reserve wine. И, собственно, еще одно отличительное качество ассамбляжа для Dosage Zero – это высокая доля резервного вина, более 50%, который под эти вина заранее, можно сказать, готовился, и он проходит выдержку в различных емкостях, в том числе большая часть в дубовых бочках, и даже есть небольшой лот, который выдерживается на осадке в бутылке. После того, как начинается ассамбляж будущего вина, эти бутылки вскрываются, и вино добавляется обратно вот в общий perpetual reserve. Yes, and the third aspect of this wine is actually that also half of the grapes which are used for this blend are fermented and aged in oak barrels before being blended. Следующий нюанс – это то, что 50% винограда для этого шампанского, они ферментировались и выдерживались в дубовых бочках. And the idea is to have perfect ingredients to create a very well-balanced champagne without needing to add any sugar. Ну и целью всех этих таких многоступенчатых решений было именно создание вина, которое будет абсолютно интегрировано и сбалансировано само по себе и не потребует никакого дозажа. But a champagne which is not aggressive, not acidic, a champagne which is regular champagne. Но это должно быть шампанским, который не будет иметь ни выступающей кислотности, не быть агрессивным, а быть совершенно таким полновесным, сбалансированным шампанским сам по себе. So it's a small production. We only make 15,000 bottles per year of this Dosage Zero, and it's a beautiful wine which is aimed for sommelier and restaurant who want to offer something a zero, which is going to be very pure, very precise, but also well balanced and easy drinking for people who are discovering zero dosage or extra bold champagne. И это шампанское, оно не создавалось, как уже говорилось, для того, чтобы поддержать какие-то тренды, чтобы кого-то удивить или шокировать. Это шампанское создавалось для того, чтобы с ним работали сомелье, чтобы его пили любители вина, и чтобы при этом они пили его с удовольствием, не страдали и не мучились, и как бы оно дало всем удовольствие. So I think I spoke a lot about dosage and hors dosage zero. I hope that you appreciated it. And I just wanted to speak a little bit of wine list, as Olga asked me to, and show you a few examples of wine lists on which
you can find Bruno Paillard and the way they are organized in the world. Ну и еще маленькое задание было у Бенуа, и заключалось оно в том, чтобы показать немножечко, как производитель шампанского представлен в огромном количестве престижных винных карт, показать, как это работает, какие карты и как они организованы. Because since the beginning, Bruno Paillard has always thought of champagne as a wine, first of all, and a wine which is perfect with high gastronomy. So we always have had this tradition of working with restaurants all over the world. И напомним еще, что с самого начала Bruno Paillard задумал свое шампанское как шампанское для гастрономии, для высокой гастрономии, и именно целился с ним в самые престижные винные карты мира. You see an example here in Tokyo, in Japan, with the dosage zero actually, which is poured by the glass. Вот. Ну и в частности, вот это пример винной карты из Токио, где можете увидеть, что дозаж Zero Bruno Paillard присутствует, и в том числе оно предлагается по бокалам. And you see that you will see that the restaurant who select Bruno Paillard usually keep a good balance between houses, grower champagne, non-vintage, vintage, vintage wines, and they are able to position Bruno Paillard between small grower champagne and grande maison. Ну и обычно вот такие масштабные винные карты с шампанским, они, как правило, содержат такой сбалансированный выбор производителей, где присутствуют и рекольтаны, и большие марки, и в них, в общем-то, Bruno Paillard выполняет такую роль мостика, да, с одной стороны, будучи негацианским домом, с другой стороны, имея практически весь виноград выращенный самим и вино, сделанное вручную. Another example, we saw an example from New York, Percé. Here is an example from a wine list in Macau, China. And you see that in the middle of the big names, Brunard, Roger, Veuve, etc., you can find Bruno Paillard, and then also top vignerons, champagne de vignerons, like Jérôme Prévost, or in the previous page, Agrappa or Celos. Вот еще один, да, очень хороший такой пример, в данном случае из Макао был, где, опять же, мы видим такое сбалансированное предложение, и большие марки, и небольшие дома, и, безусловно, рекольтаны, такие как Jérôme Prévost, например. It's interesting to see that every restaurant, sometimes every country, has a different way of organizing the wine list when it comes to champagne. Some of them organize the list by level of dosage, extra brut, brut, zéro dosage. Some of them by sub-region, Vallée de la Marne, Montagne de Reims, Côte des Blancs. Some of them by producer, because they think that people, the customer, come also for the style of the producer. И когда смотришь такие винные карты, встречаются очень разные подходы. Кто-то свою карту строит по дозажу, кто-то строит по, например, теруару происхождения, да, там Монтань де Reims или Côte de Blanc и так далее. Вот. Ну или же бывают и винные карты, которые построены по производителю, например. So
That's an example of a restaurant in Paris, Porto Ponce, which in this case has classified the champagne by vintage or non-vintage, rosé or white. Да, вот был пример парижского ресторана Порт 11, который выставлял по производителям шампанские. Or an example in London, where champagne is only classified by the price. Или, например, вот видная карта престижного ресторана в Лондоне, где шампанское выстроено просто по цене. Very interesting example, we don't see it very well, but an example from Italy. In Italy, the level of the culture of champagne is very high. And in Italy, you almost always find champagne wine lists classified by producer. И что интересно, например, вот в Италии, да, здесь не очень хорошо видно этот пример, но Италия имеет очень высокую культуру потребления шампанского, поэтому серьезные рестораны имеют просто большие очень шампанские винные карты, и все чаще встречаешь там винные карты, которые построены по производителю. Forgot what I wanted to say. No, but it's an interesting thing to keep in mind. The way you want to present your champagnes to your customer. If you prefer to go by the taste profile, if you prefer to go by the producer style, and then you're going to have to present shortly every producer style. Or if you want to go by price. It's also a chain of decisions like you do in the winery to reach your result. И действительно, сомелье, предлагая гостям шампанское, может как бы находить вот правильное решение, исходя из разных аспектов. Это может быть дегустационный профиль конкретного вина, это может быть стиль производителя, или это может быть, например, цена. And even sometimes you can go really in the details by offering several dégorgements from the same cuvée. Если вы хотите совсем уйти в тончайшие детали, предложите одно и то же шампанское вашему гостю с разными датами дегоржажа. As you know, Pernod Payard was the first producer to write the date of dégorgement on the back label because he thought that it would, even for a non-vintage or multi-vintage champagne, it's important to have reference points and follow the evolution of the champagne over the years from that date of dégorgement. And today, that's the reason why a lot of producers have copied the system. Pernod Payard был одним из первых производителей, который стал указывать дату дегоржажа на этикетках, и его примеру потом последовали многие. Это было очень важно, чтобы понимать, сколько времени было вино на осадке и когда оно было дегоржировано, чтобы понимать, какая дальше была эволюция. But you also do late releases as well. Yes. Now we keep every year part of some dégorgement and release them a few years later. И следуя, наверное, запросу некоторых топовых ресторанов, Pernod Payard пришел к тому, что многие шампани свои лоты отдельно оставляет в погребе и выпускает их с большей выдержкой насадки с более поздним дегоржажем. For collectors and top restaurants who want to offer different dégorgements. Для коллекционеров шампанского или для тех ресторанов, которые имеют очень богатые комплексные винные карты. Thank you very much. I think I have spoken way too long. Thank you for listening.